Омкі Про найголовніше підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Прямо зараз дві новини. одна хороша, друга плоха. Начну, мабуть, з хорошої. Ти ночі київський режим устроїв массированную террористическую атаку, перехваченную 75 БПЛА бопела самолітного 26 над Белгородской областю, 19 над Липецкой, 7 над Курською. Атаковать ВСУ пытались также Крым, Прянскую, Воронежскую и Орловскую область. В Шебекино четыре дрона ударили по многоквартирному дому. Несколько квартир охватил огонь. В Липецкой области от налета беспилотников пострадали 9 человек. Власти отменили все развлекательные мероприятия в регионе, а на территории Липецкого муниципального округа ввели режим ЧС для ликвидации последствий атаки. В МЧС только что сообщили, что обстановка в Курской области признана чрезвычайной ситуацией федерального характера. Обстрелы в СУ не прекращаются. Армия России при этом продолжает вытеснять украинские войска. Город Суджа сильно разрушен. Из него и окрестности под обстрелами ВСУ продолжают эвакуировать безопасные районы мирных жителей. Вашингтон-Пост пишет, что Украинские чиновники просят США разрешить им использовать ракеты дальнего радиуса действия Атакумс, чтобы начать наносить удары по нашим тылам. За прошлые сутки российская армия нанесла более полусотни ракетных ударов, но киевский режим упорно бросает мясорубку новые силы. На этих кадрах крупная колонна вражеской техники, которая зашла в Курскую область у села Николаева Дарья. Проход в мином полі приділила інженерна машина «Страла». Бовікок учасників вторження уничтожает авіація, артилерія і безпілотні. Про колони я розкажу вам трошки пізніше, і це буде бомбічна бомба. Але погодьтесь, як же фантастично це звучить, коли Скабєєва на п'ятий день каже, що потрошки витісняють. Я дико перепрошую, але ми не дійшли до Москви. Ми так зайшли, ну скільки там за останню інформацію, кілометрів на 15. тож 5 днів вони намагаються щось зробити. Ну а якщо вже цитувати наші улюблені західні медіа, то що вони написали, що Україна змогла захопити більше територій за 2 дні ніж під час минулого річного наступу. Хоча я знову ж таки не дуже згодна, чому кажуть про Україну, президент мовчить сирський, теж нічого не каже. Ми просто їх абстрактно називаємо якимись невідомими патріотами. Ну і власне чекаємо, дуже чекаємо, коли ж їх витиснуть. Бо коли ж це було в середу, Герасимов сказав, що вже все, нікого там немає. Ну, одним словом, якась дивна ситуація, і навіть якось абсолютно недолуго на цьому фоні виглядають всі ці включення скурщини. Я нагадаю, що небайдужі, небайдужі росіяни вже навіть запустили такий собі хештег. Суджа, це Росія. Ну, раптом хтось не знав. Так от, звідти чесні та об'єктивні кореспонденти заспокоюють недорогих росіян. Все, ситуація контрольована. Ахмат Сіла, яка втекла звідти в перші ж години заходу невідомих патріотів, ніби тут десь на горизонті, можливо, більше до Чечні ближче, знімає свої тіктоки. Ну, вони настільки міцно тримають кордон. що росіяни до самі досі не розуміють, які території вони ще контролюють, а на яких вже готується референдум за відділення від Росії. Против противника работают, повторюсь и напомню, такие части, как э, спецназ Ахмат, СПН, э, силы специальных операций. Это подразделения, которые подготовлены непосредственно для контрдиверсионной деятельности. Это именно то, что нужно сейчас там. И, наверное, самая главная, главная новость, что противник все-таки был остановлен под Курчатовым, не дойдя до запорожской атомной электростанции. Мы вчера вечером получали тревожные новости о том, что противник стоит уже вплотную, но все-таки, э, проанализировав ситуацию, мы поняли, что... Эти доклады идут именно из-за того, что впереди перед противником работают диверсионно-разведывательные группы. То есть иногда тем, кто докладывает, казалось, что противник уже стоит, но на самом деле это была всего лишь диверсионно-разведывательная группа. Сейчас опять же это продвижение купировано. Ночью продолжали сирены ракетной опасности в городе Курск. Мы сейчас продолжаем находиться в Курской области, продолжаем работать. Будем следить за тем, как будет развиваться ситуация сегодня. ОМТВ.ЮЭЙ про Головне. Очень хороший сигнал сегодня я получил от самых ярких деятелей американской военно-политической мысли. Дэвид Фрид, Александр Бержбу, Джон Хербст. Все очень глубоко погружены в украинскую тематику. Поздравления по поводу моей статьи, опубликованной, серии статей, опубликованных на английском языке, как раз о, вот об этом плане, плане победы в Украине. И, и основная мысль там, как хорошо, если бы американская администрация воспользовалась вашим планом. Теперь в каком связке все эти соображения находятся с избирательной кампанией? В в Соединенных Штатах. У, у, я уже сказал, что вот тот момент э, снарядного голода, вообще замораживания полночь не был преодолен с помощью вот, ведущих из, членов, лидеров республиканской партии, партии, представителей, председателей трех комитетов, которые я сказал. И они же, вот в новый законопроект, направляющий военную помощь на 61 миллиард долларов в Украине, писали специальное положение, обязующее администрацию президента, тогда еще был Байден, ну и сейчас формально Байден, но, в общем-то, э, кандидат является Харрис, она как бы является лицом сейчас администрации, и от ее действий зависит в том числе результат выборов. Э, администрация обязуется в 45-дневный срок доложить Конгрессу о как бы, цели Соединенных Штатов Америки в войне в Украине своей стороны, республиканцы, которые внесли этот законопроект, требовали не скрывать эту цель, я это рассказал. Это план, Это план Украины, план победы Украины, передачи противовоздушной системы обороны и самолетов в достаточных количествах, чтобы осуществить тот сценарий, о котором я говорю, сценарий освобождения Крыма. 45 дней прошли, администрация должна, должна ответить, сформулировать свои задачи в Украине и Конгрессу. Я уже около месяца предлагаю сначала, сначала я даже предлагал, после первого, после этих неудачных дебатов, я предлагал демократам, что Байден не только должен снять с себя кандидатуру на выборах, но и потому что станет здоровье уйти в отставку, резко усилив позиции кандидата вице-президента Харрис, который автоматически становится президентом, дать ей возможность принимать целый ряд решительных шагов, не оглядываясь по сторонам и не советуясь с вечно осторожненьким, как бы чего не вышло, как бы только бы не, было эскалации, только бы не было расширения войны. Слушайте, какой они эскалацию ждут? Враги, свободы, они уничтожают Израиль Украину, и не скрывают эти цели. А в Белом доме все еще восклицают Токи будемо бы ескалацію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.